началось. Ни шагу назад, только вперед. Ни шагу назад.
Человек не может представить того, чего не может быть.
когда-то частицами целого, а потом разделили на черное и белое. Так смело мы вместе были когда-то крупицами вечного, а потом мы решили уйти на конечные к своим полюсам. Здесь не действует больше закон притяжения. Плюс на минус отныне дает отторжение, движение. Компас сломан, утерян контроль навигации. Каждый ищет свой курс и свою дислокацию на розе ветров. Ветров. Вихрем знойных вьюг кружит север юг. Бриз несет песок на запад и восток. Восток, восток. Мы пожинаем те плоды, что сами посадили. Мы против тех, кто против нас, за то, что мы не с ними. Мы умираем от тех пуль, что продали мы сами, и удивляемся тому, что происходит с нами. Мы открываем душу вере, закрывая ум. Мы копошимся на мели своих бесплодных дум. Мы расширяем кругозор в тюрьме своих квартир, не замечая за окном большой и сложный мир. Вихрем знойных вьюг кружит север юг. Бриз несет песок на запад и восток. Спится кажется наши полюса. В центре всех миров роза и ветров, ветров, ветров. I remember it well. I asked you not to go, but all I heard was the screaming silence of the wind. And just like the wind will always blow through the leaves, I will always remember this as our last lost chance.